Сыграли дисциплинированно, организованно, может быть, даже в первом тайме и больше вот этот переход из обороны в атаку. Игра без мяча сегодня у команды была на очень высоком уровне. Так что проанализировали прошлую игру. И, оказывается, что можно играть и с любой командой, если команда организована, дисциплинированно играет и добивается результата. Ну какие изменения? Не дали разбежаться в первую очередь. При, э, когда наша атака проходила, достаточно дисциплинированно сыграли и крайние защитники, и опорные полузащитники, и не давали быстрому переходу футболистам Шахтера. Ну, замена Антуныша, она и напрашивалась, и этого футболиста уже нет в команде в Лондон в аренду, так что э, там уж сыграл достаточно уверенно на этой позиции. Ну, все замены были произведены, потому что тот же Бакани попросил замену, тот же Гармаш попросил замену, но ну, и Дерлис очень здорово, сильно провел первый тайм, и нам нужно было уже освежить фланг, потому что острота больше у команды Шахтера шла с правого фланга. Даже Сарна очень высоко играл, так что здесь эта замена и напрашивалась но я не только на Дрелиса рассчитываю, я рассчитываю на всех ребят. Дрелис выполняет то, что от него требуется. Суперкубок это игра, матч да, одна игра, там все может произойти. Чемпионат длинная дистанция, и кто стабильнее пройдет эту дистанцию, тот и, и будет чемпионом. Но я хочу сказать, вот, это уже так завершение, да, все-таки на будущее. Те моменты судейские, которые были, 15 минут последних, то судья здорово судил, 75 минут. 5 минут нашел откуда-то, да, потом фалы непонятные, футболист цепляется за мяч, он в руку там на хачериде фол, немножко обложил, но я говорю, что это на будущее, все-таки уровень судейства был достаточно хороший, 75 минут.